Ну вот, опять я с вами. Я уже высушила голову, накрасилась. В общем-то, я уже готова идти на работу, но я обещала экскурсию. Прежде чем начать свою экскурсию, для начала немножко хочу ответить на ваши вопросы, на ваши комментарии, даже скорее не на вопросы, а на комментарии. Мне там пишут, что я немного неправильно выразилась по поводу лечения Сашиного. Вот сказала, что противопоказания. Нет, не противопоказания, конечно. Это побочные действия, которые могут быть. И вот мне вчера позвонила подруга и говорит: как ты можешь рассказывать людям, не лечитесь и так далее. Нет, нет, нет. Я, боже упаси, не рассказываю, не лечитесь. Конечно, лечитесь. Мы тоже лечимся, мы тоже ходим к врачам. Вы же видите канал Виктории моей, да, Маша, вот с ангиной, безусловно. Если не обойтись без врача, конечно, нужно идти к врачу. Я имела в виду, что если проблема не такая сильная, и можно эту проблему решить пока еще другими способами, без медикаментов. Вот Саша сейчас ходит на массаж, он и сейчас на массаже, у него племянник Дима Дикий, у него тоже есть канал. Он очень хороший массажист, он ему очень помог. И вот на сегодняшний день у него уже все хорошо, все замечательно. Но еще для профилактики он все-таки ходит на массаж. Дима ему показал много упражнений, которые он выполняет каждое утро добросовестно, и все у него хорошо. А насчет того, что не лечитесь, нет, я совсем не имела в виду это. Конечно же, нужно лечиться, но когда такие сильные препараты и такие как бы побочные могут быть действия, я считаю, что сначала нужно пройти обследование у врача, точно понимать состояние там сердца, печени, прежде чем принимать такое сильное лекарство. Еще там очень много писали рекомендации, какие лучше уколы. Спасибо огромное, я все читаю и обязательно ко всему прислушаюсь. Ну, а сейчас экскурсия. Опять привет. Судя по тому, что я в халате, вы понимаете, что у меня уже вечер. Я только пришла с тренировки, Саша еще на рыбалке. Читаю комментарии. Ну, я вас люблю. Спасибо огромное. Не устаю благодарить. И очень много пишут: рассказывайте истории. Вот не могу не рассказать. У меня была вечером тренировка с женщинами. Мы нахохотались так. Вы понимаете, были праздники. На праздниках все ели. Ну, а на шейпинг, как вы понимаете, люди ходят в основном фигурку привести в порядочек. А после праздника фигурку приводить в порядочек намного сложнее. Все майонезы, все, что там можно было съесть, холодцы и так далее, все это съели. И вот есть у меня такая Людочка, она как поехала в Киев перед Новым годом, и все, и на тренировках ее нет. И вот сегодня мы на первую тренировку собрались с женщинами, и все начинают: где же Люда? Что же это она тут усиленно ходила, занималась, все, теперь уехала в Киев и пропала. И нет на тренировке. А дочь ее ходит ко мне на тренировки. Говорю: подождите, подождите, завтра придет Полина, я нажалуюсь на маму, и в пятницу она уже будет на тренировке, аж бегом, потому как Полина ее заставит. Ну, пока мы это обсуждаем, уже время тренировки, открываются двери, и радостно забегает Люда. Ну, под общий хохот, потому как она не поняла, что произошло, а мы же хохочем, потому как только о ней поговорили. Говорю: Людочка, говорю, я думала, что тебя сегодня не будет, и уже собиралась Полинке нажаловаться. Она: не-не-не, вы что, я сейчас, я быстро раздеваюсь. А еще разговаривает на украинском. Если бы я могла это все передать, чтобы меня поняли. Я понимаю, что не все понимают украинский. Но это было хохота. Ну, она побежала переодеваться. А до этого, перед Новым годом, у нас в ВТБ были такие скидки в магазине. И продавали коврики. Коврики спортивные, для занятий спортом. Вот у меня в зале коврики более широкие, большие.
Ну, так как эти коврики были дешевые, решили там их все себе накупить, ну, у каждого, чтобы был индивидуальный. Ну, они поуже размером, чем наши в спортзале, и немножко меньше. И вот она выбегает с раздевалки с этим ковриком, он в трубочку свернутый. Уже музыка играет, я уже начинаю тренировку проводить. Она так посмотрела на этот свой коврик, потом на меня и говорит: нет, я, наверное, возьму ваш коврик, потому что на своем я не помещусь после праздника. Ну вот как можно спокойно заниматься, когда ну, всеобщий хохот, но мы продолжаем прыгать. Она, значит, разворачивает этот коврик, бросила там в сторону, все, начинает прыгать, смотрит радостно на себя в зеркало, на уже поправившуюся, и начинает рассказывать все, что она там ела, какие-то мидии, какое-то там... Мы говорим: Люда, все, прекращай, но это же невозможно. Вот все твои мидии на тебе отразились. Она: нет, такие вкусные, там и то, и то. Опять начинает за эту еду, потом говорит: но я скоро очень сильно похудею. Потому что вы даже не представляете себе, что я себе купила на Новый год. Подарок. Ну, это мы в процессе тренировки начинаем угадывать. Я говорю: ну, телефон, наверное, новый. Она: нет, нет, я к телефонам абсолютно равнодушна. Ну, там кто-то еще что-то, все. Она говорит: вот никогда не догадаетесь. Я себе купила камин. Человек живет в квартире. Но я не понимаю вообще, зачем нужен камин. Ну, всегда мечтала, вот хотела камин. Ну, рядом со мной Таня прыгает. И, значит, так через зеркало на нее смотрит и говорит: а ты что думаешь, что будешь сидеть возле камина, и камин тебе будет жир плавить? Ну, в общем, это умереть можно, да? Нет. Вы даже не представляете, сколько он стоит. Теперь я просто не буду есть, потому что буду экономить. В общем, ребята, эти истории бесконечные. Мы проржали всю тренировку. Ой, я вот пока рассказываю, слышу, мне открылись дверь, муж с рыбалки приехал. Так что пошла встречать мужа. Свой рассказ продолжу с утра. Потому как я нахохоталась сегодня настолько. Вот он заходит, хохочет, смотрите. Потому как там его Кэти встречает. А я тут видео снимаю. А ну покажись нам сюда. Ой, все, никто никуда не покажется. Помаши нам ручкой потом. Вот, вернулись рыбаки мои. Рыбаки ловили рыбу. Ну все. Ну все, пока до утра. Может, утром будет что-то интересное. Видео, конечно, выпущу завтра. Всем пока. Доброе утро. Вот так начинается женский день. На лице маска. Надо бы не улыбаться, конечно, но это очень сложно. Поэтому все равно я улыбаюсь. А на голове повязка. Сейчас я это все смою, высушу голову, накрашусь и потом проведу экскурсию по своей квартире, как я обещала в одном из первых своих видео. До встречи в моей квартире. Ну вот, опять я с вами. Я уже высушила голову, накрасилась. В общем-то, я уже готова идти на работу, но я обещала экскурсию. Прежде чем начать свою экскурсию, для начала немножко хочу ответить на ваши вопросы, на ваши комментарии, даже скорее не на вопросы, а на комментарии. Мне там пишут, что я немного неправильно выразилась по поводу лечения Сашиного. Вот сказала, что противопоказания. Нет, не противопоказания, конечно. Это побочные действия, которые могут быть. И вот мне вчера позвонила подруга и говорит: как ты можешь рассказывать людям, не лечитесь и так далее. Нет, нет, нет. Я, боже упаси, не рассказываю, не лечитесь. Конечно, лечитесь. Мы тоже лечимся, мы тоже ходим к врачам. Вы же видите канал Виктории моей, да, Маша, вот с ангиной. Безусловно, если не обойтись без врача, конечно, нужно идти к врачу. Я имела в виду, что если проблема не такая сильная, и можно эту проблему решить пока еще другими способами, без медикаментов. Вот Саша сейчас ходит на массаж, он и сейчас на массаже, у него племянник Дима Дикий, у него тоже есть канал.
Он очень хороший массажист, он ему очень помог. И вот на сегодняшний день у него уже все хорошо, все замечательно. Но еще для профилактики он все-таки ходит на массаж. Дима ему показал много упражнений, которые он выполняет каждое утро добросовестно, и все у него хорошо. А насчет того, что не лечитесь, нет, я совсем не имела в виду это. Конечно же, нужно лечиться, но когда такие сильные препараты и такие как бы побочные могут быть действия, я считаю, что сначала нужно пройти обследование у врача, точно понимать состояние там сердца, печени, прежде чем принимать такое сильное лекарство. Еще там очень много писали рекомендации, какие лучше уколы. Спасибо огромное, я все читаю и обязательно ко всему прислушаюсь. Ну, а сейчас экскурсия. А начну я свою экскурсию с той самой комнаты, о которой я вам рассказывала. Что когда муж сказал «делай, что хочешь», я быстро начала делать все, что я хочу. И вот мы сюда заходим. Комнату я разделила на две части. Вот это первая половина комнаты. Смотрите, конечно же, у меня здесь стоит портрет моей красивой доченьки. Ей здесь лет 25, наверное, я точно не помню. Ну и везде у меня фотографии красивые. Вот с нас, смотрите. Я, Вика, Маша. Маша маленькая, мы нарядные. Так бывает редко. Обычно мы в спортивной одежде, а тут вот у Маши день рождения. А вот такие прекрасные вазы мне подарил сосед. Он сам сделал. Ну и опять Викуся. А это кубки, которые нам дарят. Ну, основные кубки, конечно, стоят у нас в спортзале, но некоторые все-таки мне очень нравятся. Я его использую как вазу. Вот эта машинка и лампа, которую мне Вика подарила. На этой машинке я шью матики для улиток. Вот, не знаю, отойти, наверное, подальше. Вот это вот шкаф, который разделяет комнату. Смотрите, в потолок здесь, под стеклом. Здесь у меня там все под стеклом. Такая, как колонна. С помощью этой колонны я разделила свой зал. Ну, а это, получается, шкаф-купе. На шкафу-купе, смотрите, там у меня подсветочки, квадратики. А вот ту собаку мне подарила девочка, она ее с бумаги сделала, Сумая. Я вас обязательно с ней познакомлю. Ну, а шкаф-купе, шкаф-купе, как шкаф-купе, да, здесь открывается, вещи закрываются. И со стороны, попробуй отойти, это выглядит, разделяет комнату вот этот вот шкаф. И теперь мы приходим во вторую половину комнаты. Здесь огромная кровать, на которой я сплю с таким мягким, красивым белым пледиком. Мне его подарила Маша. Она нам с Сашей подарила на очередной юбилей свадьбы. Вот интересная история о этих шторах. Шторы нити. Вот смотрите, как со стороны это смотрится. Это я увидела в каком-то журнале. Я долго это мучилась, как сделать эти колонны. Потому что вот это вот шторки висят вот сверху такими полукругами. И внутри там, я сейчас специально включила свет, чтобы было видно, там подсветочки внутри. И вот это наша разделенная комната. Смотрите, я теперь перехожу в другую сторону. Огромная, с той стороны у нас, как я вам показывала, шкаф-купе. А с этой стороны полностью зеркальная стена. Здесь я сплю. Спим мы отдельно. У мужа своя комната, у меня своя комната. Мы ходим друг к другу в гости. И это классно. Это очень хорошо, когда, как бы такие отношения, которые как в первый раз. Каждый раз друг к другу в гости. Мне рассказывали по поводу зеркала. Я знаю, что вы мне тоже напишите еще не один комментарий, что нельзя зеркало там, где спишь, там тра-та-та, нельзя на себя смотреть. Ребята, когда я не захочу на себя смотреть,
я это зеркало заклею большой красивой фотообоей. Там Мальдивы какие-нибудь. Кто это к нам идет? Кто это к нам пришел? Привет! Ну ладно, так, с этой стороны вот телевизор. Вот вы поняли, да? Комната разделена на две части. Вот если я лежу на этой кроватке, я вечером смотрю там телевизор. А вот эта собачка даже не думает мешать мне, да? Потому что собачка не спит с нами в комнате. Мы говорим, это моя будка. Вот здесь вот Сашина будка, я сейчас покажу. Вот мы сейчас перейдем в комнату к Саше. И мы заходим к Саше в комнату. Вот сейчас все будут удивлены. Комната для мужчины. Абсолютно в сиреневом цвете. С большим зеркалом, вот я там себя вижу. Вот такие у нас здесь кругленькие шкафчики. Ну вот штаны свои повесила, я не убрала, не заметила. Вот, смотрите, эти шкафчики круглые, чтобы место занимало меньше. Они сделаны в углу. Вот так вот вмонтированы, скажем так. Здесь у меня тоже шторы нити. Вот я их сейчас пошевелю. Вот так вот это шторы нити. И вот эта вот красавица опять вот здесь. Вот она везде ей надо. Здесь тоже трюмо сделано, вот видите, в углу. Так, чтобы не занимало много места. Ну вот полочки, духи, все такое. И кровать. Сашина большая кровать. Вот подушечка, которую ему подарила Вика и Артем на Новый год. Вот у него здесь такая красивая сакура с бабочкой. Вот с этой стороны у нас полочки. Вот, смотрите, это наша свадьба. Поэтому эта фотография стоит у него все время. Ну и, конечно же, фотография любимой жены. Это я на Викиной свадьбе. Мне здесь ровно 50 лет, на всякий случай. А это мы с Викой на пляже. Ну, это мы так дуркуем. Здесь было весело. Ну, еще у него здесь огромный телевизор. Тоже по вечерам смотрим телевизор, лежа на этом диване. Так вот, почему комната сиреневая. Когда мы делали ремонт, я эту комнату представляла себе, что она будет для Маши. Потому что Машеньке тогда было всего 11 лет, и она очень много времени проводила у нас. И я планировала эту комнату сделать для девочки. Но потом получилось так, что эта комната стала Сашиной. Говорю, если бы я знала, что мы с тобой будем жить в разных комнатах, я бы, конечно, эту комнату сделала в каком-то темно-синем цвете, дипломат, со столом для мужчины. Но он говорит, и не надо мне никакой дипломат. Мне очень нравится веселенькая, сиреневенькая комната с огромным зеркалом. Девица-красавица. Кэти, выходи оттуда. Ой, ребята, я посмотрела на часы и просто в шоке. Продолжение экскурсии по моей квартире увидим завтра, потому что у меня уже просто ужас, я опаздываю. До новых встреч! И не забывайте подписываться на канал Татьяна Черныш, 58 годков. Нажимайте на колокольчик. Жду вас всех, люблю, до новых встреч!